Она <свят> <свят> прислала. <"Натасенька, свят> ты такая молодец. Кто она такая? Мы с подружками отмечали Новый год в бане. <свят> и меня случайно отправили из Днепропетровска в Киев. <свят> а это кто такая? Вона <свят> с Харькова. Я хотела сделать тебе праздник. Но теперь понимаю, что ты этого достоин Натасенька. Наташа, Тосенько. Виталик, да ну что ты в то в самом-то деле? Вернется твоя Наташа? Да подбодрись, это же Новый год. Знаешь, у меня в жизни две проблемы. Первая – цена, Наташа, а вторая – это то, что ты захлопнула дверь. Виталик, прости. Ничего страшного. Я из-за тебя буду встречать Новый год без любимой девушки и в подъезде. Вы бомжи, Загалі же. Меня еще никогда бомжом не называли, а мы мне уже три раза. Фух, а с этой надо поаккуратней, такая лупа лупануть может. <свист> да, Храпыть хузитем моя мама. И что это женщина? Мы же можем так храпеть. Возможно, уснуть. Ничего, ничего, спи. Спокойно, спокойно. Предлагаю знакомиться. Мене звати Віталік, я з Києва. Це Оля з Дніпропетровська. А ти Света, з Харькова. Я вже бачив твой паспорт. І ти у мене в гостях в Києві, єсно? тому давно празненная, да? Іронія судьбы. Ну тут два варианта: либо Дед Мороз, либо ну, ну, новая тёлочка. Ну а так как деда Муроза не существует, значит тут снова тёлочка. Отлично. Так, пополнение. Проходи, конечно. носишь. так все, ну так все. Виталий. С наступающим. Ого. Угу. Девочки. А теперь давайте разберемся. Разложим все по своим местам. Вы кто? Я Оля из Днепропетровска. И попала сюда случайно. А я Света из Харькова. Если мы в Киеве, то я тоже сюда случайно попала. Да, Все. Девочки, часто вы так случайно попадаете к Виталику, а? Нет, nee, не это не все. Это все нечасто. Фух, придумал. Я не поняла, а что тут за бардак? Так не везде есть. Ну. Но... А что вы роботе у меня дома? А это кто такая? А? Не знаю. И много здесь таких девушек. тра та <свист> та тра тра та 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 тра тра <свист> а меня тра тра дома. <свист> у меня дома. Так ну все, хватит моей терпения в Зенопуле. Все, вы сюда прятаете со всей страны. Днепропетровск, Харьков, все какие-то непонятные две телочки. И все прычки в Киев. Все тут медом помазано, тесю. Я просто хотел с Натасей посидеть. Вы все и Я перепрошу. Ну все такое. Вы сказали ну, Киев. А мы что, На Львові. Алло! ми взагалі в Одесі. Так, все понятно. Львові Одессы ще не протрезвили. Ладно, приглашаю всіх на групову екскурсію. Дивіться всі. Вторий раз я показувати не буду. Родина <звук> упав? Все ясно. Одеса в шокі. Равняйся. Смирно. По иронии судьбы. Все вы живете по адресу улицы Зеленая, 10, квартира 7. Ну, кроме Наташи. Поэтому вы сегодня тут, в Киеве. Львов, пойдите на животик. Меня звать Маричка. Маричка, пойдите на так все за смех. Это, между прочим, всех касается. <рес> все мы хотели встречать Новый год с красивым мужчиной, цветом и сампонским. Но денег нема, поэтому просто будем встречать Новый год с красивым мужчиной. Поэтому прямо сейчас в очереди заходим дома на спальню. Виталий! Ну ладно, ладно поставим уже на Новый год. А сейчас я предлагаю хорошенько подготовиться. Наташа, вырезает снежинки из салфеток. Маричка, убирая квартиру. Света, убирает за Маричкой. Оля, делая Оливье. Одесса, готовы А утка есть? Небо. А как это я? Ну, а, э, никто не сказал, что будет легко.